So this is the foil head. Шапочка с фольги. Not a good picture. Это да, алюминиевая фольга, да, это чтобы, может картинка не очень такая качественная. Шерцы съели ваш мозг. So that aliens would not eat your brain. Either that or Да, или так. control you. Да, или чтобы защитить вас от атак сверху. But you can get them in a new style now. Но теперь уже алюминиевые шапки можно получить и в новом стиле. And they're signal proof. То есть там есть как бы сигнальная система особая. And they look nice. То есть они защищают от как бы сигналов сверху, они выглядят нормально. Only 39 euro. Всего лишь 39 евро и они на ваши. Штука гривен. Алюминиевая шляпа такая, да. Хороший маркетинговый ход. It's a great marketing. Seems to be great marketing. So it doesn't matter who you are. Это не важно, кто вы. This is Muhammad Ali, our boxer. Это Мухаммед Али, боксер. You're mayor's of a boxer, right? Ваш мэр города, да, боксер, да, кличко. Yes. And he called himself the greatest. Он называл себя Мухаммед Али величайшим из боксеров. And the story is that he was on an airplane flying from one city to another. И история такая с ним случилась. Он был на самолете, летел из одного города в другой. And as he's sitting in this chair, И сидя на стуле, the plane hits turbulence. На своем сиденье, как бы случилось такое, что самолет попал в воздушную яму. Как обычно бывает, легкая тряска. And the pilot comes on and says what? И пилот зашел в салон и что сказал? Just, yeah. Fasten your seatbelt. Да, укрепите, как бы затяните ваш ремень сиденья. And Muhammad Ali talks to the flight attendant. И Мухаммед Али говорит стюардессе. He says, I don't need no seatbelt. Говорит, не нужны мне эти ремни Superman doesn't need a seatbelt. безопасности. Суперменам ремни безопасности не нужны. And she says, Superman doesn't need a plane. Она говорит в ответ, суперменам и самолеты тоже не нужны. Удары. Они летают, да? Руку в порядке летел. But whoever they are, those truths apply to them. They apply to us. Но кем бы ни были эти люди, эти истины применимы к ним точно так же, как они применимы к нам. Albert Einstein Альберт Эйнштейн and Bertrand Russell. и Бертранд Рассел. Постмодернист, да, Рассел? Yes. Тоже, наверное, Both of them atheists. Нет, они атеисты. Постмодернистами их не нужно называть. Они не And this is their quote. Together. Да, это цитата их совместная. Те из нас, кто знают больше всего, наиболее мрачно настроены по отношению к будущему. Главности настроены? Глум — это мрачно. Ну, а як ты думаешь? Те из нас, кто знает больше всего, имеют наиболее мрачные ожидания касательно будущего. So would you say that they have hope? Как вам кажется, есть у них надежда? Probably not. Probably not. Да, скорее всего, нет. This is C.S. Lewis. Это Клайв Льюис. Я верю в христианство точно так же, как я верю в солнце, в восход солнца. Не потому, что я вижу солнце, но потому, что благодаря нему я вижу все остальное. His world vision changed when he became a believer. Его видение мира очень радикально поменялось, когда он стал верующим. And that's what we're trying to do. И вот к чему мы стремимся. Remember the three little pigs? Помните вот этих 3 поросяток? Everybody has their own world У vision. каждого свое какое-то представление о мире. And they hide inside that vision with the straw house. И люди прячутся вот в этом своем мировоззрении, как в соломенном доме. And we want to blow it down. И мы пытаемся, как такие волки, просто сдуть вот эту всю солому. And help them lose faith. И помочь им потерять веру вначале. Почему говорится потерять веру, а обрести истинную веру? So why do we say lose faith and not gain the true faith? Можна я відповім? Good question. I would like to answer Rihanna. Якщо в тебе вже віра є в руках, ти не маєш куди нову покласти. Because if you have already some faith in your hand, you don't have space to put something else.
Yes, Да. that's exactly true. Это совершенно верно. You have to give up what you have in order to get what is true. То есть нужно оставить то, что у тебя есть, для того, чтобы получить что-то истинное. There's a story of a way that they used to capture monkeys in the jungle. Ну, есть такая популярная история о том, как в свое время And they would, ухитрялись ловить обезьян в джунглях. you could chase them around, but they're fast. То есть вообще обезьяну поймать не так уж просто, потому что если пытаешься ее догнать, она быстрее тебя и ловче. And they climb up the trees, И она легко забирается на деревья. and you can't get them. И оттуда их уже не достать. So what they do is they find a hollow tree. You see this? Да. Hollow with a hole. Да, и нужно что? Нужно дерево с дуплом. And they put a banana inside the tree. Внутрь дерева с дуплом клали банан. So the monkey comes and he grabs the banana, Значит, обезьяна подходит, достает банан из дупла, but he can't pull it out of the hole. но дупло такого размера, что как бы просунуть руку так можно, а уже кулак невозможно вытащить. And you need to throw down the banana. And since he doesn't let go of his banana, И поскольку обезьяна не готова так просто отказываться от банана, the captors come, they pick him up, and they have him. те, кто, как бы охотники за обезьянами, просто приходили к дереву и собирали урожай обезьян. И все. But Julian is right. They have to let go of what they already believe. Но Ульяна права, да. Сначала людям нужно избавиться от того, во что они уже поверили. Does that make sense? Достаточно ясно? No, I think probably the wording, like losing faith, is just something that is confusing for some people. I think, да. Что ты сказала? Втрачання віри, сама цитата збиває з того, що ми думаємо, втрачання віри це в Бога. Да. Ну, это может быть даже не специальный преподаватель, чтобы запомнили лучше. Да. Есть такие педагогические приемы. One thing you'll find as you're challenging people. Одна вещь, которую вы обнаружите, когда вы будете вот так бросать людям вызов, In their worldview, вот именно вот в их мировоззрении, и вызов их мировоззрению. they don't want to lose faith Люди не хотят терять веру, because what they already believe is what they have their hope in. поскольку то, во что они сейчас верят, это то, на что они больше всего надеются. And so sometimes they get upset with you, И порой люди будут очень недовольны вами. and they even get angry Они даже будут на вас гневаться, because they don't want their house blown. поскольку они не хотят, чтобы их дом разлетелся на кусочки. Okay? Do you want me to translate it? Sure. Мы все хотим прогресса, но если вы хотим прогресса и продвижения, но если вы на неверном пути, прогресс означает повернуть и идти назад к правильной дороге. В данном случае человек, который повернет раньше, окажется наиболее прогрессивным. Понятно мысль? Это книга просто христианство Льюиса, если кто-то еще не читал, рекомендую. So it's a mere Christianity. Would you recommend this book to students? Do they have that in Russian? Yeah, they have. Yeah. Sure. They have translated. Да, книга просто христианство. Льюис, содержит много таких интересных, вообще наблюдений. Я уверовал после прочтения. Можно еще такой вопрос? В самом начале мы говорили о том, что если у одного из собеседников возникает гнев, то молодец не справится со своей работой. Насколько, то есть это зависит от того человека, который пытается донести, потому что человек может изначально быть настроенным, и ты ничего не можешь, от тебя это никак не зависит. So you said in the very beginning that if there is kind of strong opposition toward the apologet's message, or someone is getting angry, that's apologet's fault. So how much responsibility we could put on apologists, because some people are
like the attitude to Christianity is opposing and even aggressive right away from the very beginning. Right. I actually have a lesson on that. У меня на этот счет есть даже урок. So we'll cover that in detail. Мы детально рассмотрим с вами этот вопрос. Very good question. Очень хороший вопрос. Very good. Мы коснемся его. It's the last one, point 7. Yeah, we may not get to that one today, but tomorrow we У will. нас будет же там 7 еще пункт, да, если у вас не получилось. Вот мы сегодня, может, не доберемся, а завтра коснемся. Мгм. Very good. Мгм. Очень хорошо. Do you need the time to concentrate? Yeah, I'm okay. Okay. Now, in the U.S., when people, especially when actors or actresses talk about anything, В Соединенных Штатах получается так, когда актеры или актрисы говорят о чем-то, they may not know a whole lot, but because they're famous, people think that they know the right answer. они, возможно, вообще не так уж много и знают в жизни, но поскольку они знамениты, то люди предполагают, что ну они-то уже знают все правильные ответы. Does that happen here? Происходит у вас такое? Да? Там, да. Even sports people, famous sports. Спортсмены, рок-звезды, кто там еще? Да? А? Это coaches. Coaches. Да, coaches. Да, тренера. Мгм. But in the U.S., quite often, actors and actresses, they become spokespeople for very strange worldviews. Но очень часто вот в Соединенных Штатах актеры и актрисы становятся, так сказать, глашатаями и выразителями очень странных мировоззрений. So, last week, and remember I told you I'm always looking for illustrations? И на прошлой неделе, и как вот я уже говорил вам, я постоянно в поисках хороших иллюстраций. Remember that? Помните? Да? So, not this last Sunday, Sunday before, 2 недели назад, не в прошлое воскресенье, а воскресенье до этого, in the United States they have Golden Globes Award. в Соединенных Штатах было вручение церемонии «Золотой глобус». Вручение наград «Золотой глобус». They give awards to actors and actresses. И они давали слово там актерам и актрисам на этой церемонии. But they invited this man to be the host of the show. Но вот этого человека пригласили быть ведущим всей церемонии, всего шоу. Он не является актером? So isn't he actor? He's an actor himself from London. Он сам актер, он из Лондона. That's where he's from. Это вот откуда он. So he stands there in front of all these actors and actresses who begin to believe that they have the right answer, the right worldview. И он вот стоит здесь вот перед всеми вот этими актерами и актрисами, которые думают, что у них правильное мировоззрение и ответы на все вопросы. And he tells them, И он говорит им, он сказал, у вас нету положения соответствующего для того, чтобы учить широкую публику о чем бы то ни было, сказал он. Вы ничего не знаете о реальном мире. Большая часть из вас провели в школе меньше времени, чем Грета Гюнберг. Большая часть из вас провели в школе меньше времени, чем Грета Гюнберг. Ну, это 14-летняя активистка из Швеции. everybody knows who she is. Знаете, да? Кто слышали? How dare you? He got a lot of hate mail. Да, ну и ему, конечно, начало приходить множество писем с выражением ненависти и проклятий. But what he says is true. Но все, что он сказал, то, что он сказал, это правда. And he embarrassed a lot of actors and actresses И он пристыдил этими словами множество актеров и актрис. for the way that they live, Как бы в том, как они живут, the way that they have sex with whoever, в том, как они спят со всем, что движется, the way that they treat other people, в том, как они обращаются с другими людьми. that they're hypocrites. Он как бы обличил их в том, что они просто лицемеры. And nobody could say anything while he was talking. И никто, пока он это говорил, не мог ничего ему возразить. Я думала, что ему сразу как вопрос твой. So, Ну, музыкант. maybe in some
cases he would be asked to leave the podium right away. But see, they weren't going to do that. Ну, они так, конечно же, не поступят. Он очень смелый. But he's a daring man, he's a great one. And the camera would focus on the different actors and actresses, И камера во время его слов фокусировалась на разных актерах и актрисах. and you could see their face. И можно было видеть, как их лица паникали. It was good. Это было хорошо. I think wasn't that the fifth time? Yes. This is like the 5th time he's been invited to host this. Ну, его уже 5 раз приглашали быть ведущим на такой мероприятии. It'll probably, Maybe the last one. probably his last time. Скорее всего, это уже последний. А интересно, он сам какого взгляда? So it's interesting what is his own views on like His? Christianity. I don't know. Не знаю. I've never heard of him until this. Я вообще не слышал о нем до вот этого эпизода. Okay? Я просто нашла одну цитату из одного фильма, не знаю, вот она очень так, что вы сказали. Мало одного таланта, нужна смелость, чтобы изменить людей. So I found an interesting quote in one of the movies. It's just a talent or gifting is not enough. It takes braveness to change people. It takes braveness to change people. Да. And that's what God, even the Apostle Paul, he prays for boldness, for braveness. И хорошее наблюдение, и даже апостол Павел, вы помните, да, он молится за смелость, за дерзновение в свидетельстве. To be able to talk to other people and try to help them to change their worldview. За способность говорить другим людям и быть в состоянии изменить их мировоззрение. But that's not the point you were making, though. Скорее всего, это не то, что ты хотела, может быть, сказать, нет? Ну, я, когда эту статую запомнила из фильма, фильм там немножко, ну, суть в том была, что я, когда нахожу какие-то цитаты, я пытаюсь найти ответ в Библии. So when I'm finding Что some говорит об этом? quote, I'm trying to seek for confirmation in the Bible about it. What this Bible would say about that idea. The idea of it being Any like quote or phrase I hear. She says she's also kind of collecting the like good illustrations, but every time he finds a good quote, she tries to consult the Bible, what Bible is saying about it. good point. Мгм. See now, Хорошая мысль. what this man is saying, И что этот человек сказал, да, ну, на этой золотом глобусе? you can find in 1 Corinthians И можно об этом найти в 1 Коринфянам, chapter 1. в 1 главе. Первый Коринфянам 1. Verse 22. Стих 22. Actually, we can start at verse 21. Даже начать можно с 21. Через те, що світ мудрістю не зрозумів Бога мудрості Божій, то Богові вгодно було спасти віруючих через дурість проповіді. Бо іудеї жадають ознаки, греки шукають мудрості. Відповідаю Христа розп'ятого. До ідеї згіршення, до греків розуміння. Все? So, should we, да. To 20, let's see, to 29. До 29. Для самих покликаних юдеїв та греків Христа Божу силу та Божу мудрість. Бо Боже і немудре розумніше воно від людей, а Боже немічне сильніше воно від людей. Дивіться, бо браття на ваших покликаних, що небагато хто мудрий за тілом, небагато хто сильний, небагато хто шляхетний. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. І простих світу, погоджених і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалилось перед Богом жодне тіло. So, we talked about foolish things, И мы говорили с вами о глупости, да, о юродстве.
in the three choices for the cosmos, А мы говорили о 3 вариантах возникновения Вселенной или материи. first choice, Первый вариант какой, напомните? Всегда существует. It existed eternally. Eternal existence. Сотворила сама себя. Or created itself. А? Сотворение извне. Or was created from outside by someone or something else. so for Einstein, Итак, вот по Эйнштейну, например, for Stephen Hawking, например, или говоря о Стивене Хокинге, they say there was nothing, zero, они говорят так, что не было ничего, ноль, ничто. and out of nothing И потом из ничего came everything. появилось все. Из ничего появилось все. Because if it didn't exist, Поскольку если оно не существовало, where did everything come from? то откуда все появилось? And we know that's not the way the world works. Мы знаем, что мир так не работает. So they take, let's see, it's, how do they do that? Well, I'll get back to that one. But see, that doesn't make sense. If you come into the room and you say, where did this come from? Да, но мы понимаем, что это бессмысленно, потому что если мы заходим в комнату и спрашиваем, там, откуда это взялось, маркер, It came from nothing. и нам отвечают, ниоткуда, взяло и появилось. Оп, раз, и все. Раз, и готово. Є ж такий прикол, навіть картинка була. Мама, де мій телефон? Так на столі лежить. Немає. Мама, я зараз прийду покажу. Мама прийшла і телефон різко на столі подивилася. Yeah. Його не було. Да. Any questions? Какие-то вопросы есть? So I think they just people are the only time people see such thing is just in David Copperfield shows. Magic. Yeah, да. То есть, обычно, да, в шоу Дэвида Копперфилда вдруг из ничего что-то появляется или никуда куда-то исчезает. But even when you see magic, what do you think? Но даже когда вы видите вот такого рода, скажем так, магию, When you make an elephant appear out of nothing, что вы думаете, да, когда вдруг из ниоткуда появляется там слон? Який там трюк, який подход? What's a trick? What's a key? how did that happen? Как это произошло, да? Because you know it's not real. То есть вы понимаете, что оно не могло случиться на самом деле. Okay. So your question, when I use an illustration, По твоему вопросу, да, Катя, когда я использую иллюстрации, oftentimes the verse from the Bible will come to my mind, очень часто, например, какой-то стих из Библии мне приходит на ум. because the illustration is already painting a picture of what I already know to be true. Поскольку некая иллюстрация уже рисует картину того, что я считаю истиной. And so I do tie illustrations to verses. Поэтому я стараюсь связывать иллюстрации со стихами So if I were talking to somebody even about конкретными. the Да? Golden Globe Даже Awards, да, поэтому если я даже вот с кем-то захочу поговорить по поводу там вот этой церемонии «Золотой глобус» и сказанного вот этим человеком,
I might tell them, did you see that guy the other night on TV? Я могу спросить вначале, да, ты видел, как вот этот человек по телевизору выступал вчера вечером? What did you think about him? Что ты думаешь об этом? And they say, oh, it was funny. И они скажут, о, весело было, вообще забавно так. And I said, you know, in the Bible it talks about foolish people who think that they're so smart. И я скажу, ты знаешь, в Библии тоже вот говорится много о глупых людях, которые думают, что они очень умные. Just like this man is telling these actors and actresses. Вот очень похоже на то, как вот этот человек катал в асфальт всех этих актеров и актрис. They think they're smart, they have the right answer. Которые думают, что они такие умные и знают ответы на все вопросы. Just because they're rich and famous. Просто потому, что они богатые и знаменитые. And a lot of times people will agree with your illustration. И очень часто люди согласятся с вашей иллюстрацией. And you put the rock in your shoe. И вы тем самым уже поместили что? Камень в голову. Yeah, the rock in the shoe. Камень в голову. И в огород. What's that? Yeah, he just said rock in the shoe. Basically, I'm just. We won't get through the whole list before class is finished. Мы с вами, конечно, не пройдем весь список до того, как закончится курс. Are there any on these that you want to make sure we cover? Скажите, есть ли какие-то из этих вопросов, которые вы бы хотели пройти? Да, есть одна. Yeah, there is one. Бога не видно. God is not seen. We can't see God. Okay. Is it on here? Let's see. Он здесь, да? Да. Вопрос. Знизу, Бога не видно же. In the very bottom, at the very bottom, God is not seen. It's basically 22. Done. Я би 13 взяла, я ще за молодий, щоб думати про Бога. I would probably take also number 13. I'm too young to think about God. People wouldn't say that? Кажуть так? Люди так не говорят? Yeah, they say that. That's what they say. Я просто дитина, мені ще рано про це говорити. Like, let's say, Порати, що не це, не порати. I'm too young, it's too early for me to think about that, I don't think it's time to die for me yet. So, basically the presuming truth is that religion is just for older people who are thinking about their destiny. But see, even with that one, I've taught Bible study at Rescue Mission. Ну, даже вот касательно вот этого, я проводил библейское изучение там в спасательных миссиях разных, среди спасателей. And there's men of all ages, boys to men. И были там мужчины всех возрастов, там от самых мальчиков до уже взрослых мужчин. And I say, look at your shoes. И я говорю, посмотрите на вашу обувь, Go ahead, look at your shoes. посмотрите на обувь вашу, посмотрите на ваши ботинки. Do you know who's going to take off your shoes tonight? Знаете ли вы, кто с вас снимет обувь сегодня вечером? Мы. Вы. Are you sure? Вы уверены? Maybe not. А может нет. Maybe you'll be in the morgue. Может вы в морге окажетесь. Hopefully not. Hopefully not. Да, надеемся, что нет. But the point is that nobody knows. Но идея в чем? Никто не знает. Today, even though you're young, it may be your last day. Сегодня, даже несмотря на то, что вы такой молодой и красивый, может быть, сегодня ваш последний день. Ничего не говорит. It's too early to die. It doesn't work that way. Ну, оно в жизни не всегда так работает. Но он говорит, что когда спасательная миссия, это когда, например, происходит какое-то ЧП и выезжают команды на помощь там, в борьбе с последствиями урагана и так далее. То есть это в таких... We don't get to pick the world we live in. Нам как бы не дано выбирать мир, в котором мы живем. Today there will be some young people that die. Сегодня какие-то люди 100% умрут. And somebody else will be taking off their shoes. И кто-то другой будет снимать с них обувь. And so you think of ways to try to answer even that objection.
И думайте о том, как вы можете ответить даже вот на такие возражения. In such a way that it doesn't upset them, if you can. Ну, таким образом, чтобы, может быть, это не сильно, скажем так, выбивало людей из колеи, ну, насколько это возможно. And I would say I'm not trying to scare you. Я бы сказал в таком случае, я вас не пытаюсь запугать. I don't want to die today, Я тоже не хочу умирать сегодня. but I don't have control. Но я при этом не контролирую эти обстоятельства. You don't have control. И вы тоже. We have hope. We have hope of living this day. Yeah. Yes, we do. Да, Yes, ну, we do. действительно, все мы надеемся прожить этот день и снять в его конце сами себя. And I'll say, I hope you don't die today. И я говорю, да, я тоже надеюсь, что никто сегодня не умрет. And I hope I don't die today. И я надеюсь, что я не умру сегодня. I just bought a new loaf of bread and I want to eat my bread. Да, я купил новую буханку хлеба и хочу сам ее съесть. I don't want somebody else to eat my bread. Я не хочу, чтобы кто-то другой съел мою буханку хлеба. But that's what Solomon says in Ecclesiastes, right? Это то, что говорит Экклезиаст. He Да? says you work hard, and then you leave it to your son who may be a fool. Пашешь, работаешь, а потом оставляешь это своему сыну, а он оказывается неразумным человеком. Right? Да? Можно добавить? Can I add something? Можно спрашивать еще, есть ли у вас стопроцентная гарантия, что это произойдет вечером? Не надежда, а вот именно можете ли вы гарантировать, что это произойдет? Что произойдет, что вы... Что вы сами снимете в данном случае? So you could also ask, so could you guarantee 100% that you are going to take off your shoes by yourself this night? No, you can't. Нет, не можем. Nobody can. Никто не может. That's the world we live in. Это тот мир, в котором мы живем. Okay, so God is not visible. You can't see Him. Поэтому вопрос в том, что Бог невидим, да, и мы не можем его как бы заметить, да, это из списка вашего. How do you answer? Как бы вы ответили? What do you ask? Что бы вы спросили? What do you do first? Что бы вы первым делом спросили или сделали? We would agree. Okay, in what way? Отлично, да. Каким образом? Я тоже его не вижу. Да, действительно. I don't see him either. Good, very good. Хорошее наблюдение. Good observation. Mhm. Mhm. Это в действительности так. It is really that way. Но воздух я тоже не вижу, не дышу. But I do not see the air either, but I'm still breathing. Но ты можешь почувствовать его рукой. But you could sense it with your hand. Ты чувствуешь его рукой. Это воздух. It is air that you could sense with your head when you are waving your hand. Ты не можешь его взять. But you could not hold it. Газовые баллоны. Перед этим, мне кажется, можно задать вопрос, перед такими утверждениями, а всегда ли, если мы чего-то не видим, значит этого нет? So before that statement, maybe we could ask a question: Is it always happens that way, that if we do not see something, that does not exist? Мне нравится. So in order to give person the opportunity to say something. Да, я согласен. Есть куча вещей, которые мы не видим, они есть. I agree. There are tons of different things we do not see, but they still exist. Например, что? Магнитные поля, For example, magnetic field радиоволны, or radio waves. микроволновка даже самое. Чем она нагревает? Even the microwave oven, what is it warmed from? How this affects happens? Can you measure radio waves? Можно ли измерить радиоволны? Да. Yes. Can you measure let me think, wind? Можно ли померить ветер? Ну, какие-то параметры ветра. Да, сила ветра. Yeah, its speed, strength, the power of it. So, do you believe only things that you can measure? Верим ли мы только в те вещи, которые мы можем померить?
Да. either by sight or by Oh. meters. Будь то зрительно, с собственными усилиями или с помощью особых датчиков. Good. How do you know your father loves you? А как вы можете померить и узнать, что ваш отец вас любит? How do you measure that? Как вы это можете померить? Ну, он меня еще не выгнал. He did not kick me out of the house yet. It's pretty measurable. Так, хорошо. Якщо тебе не виганяють, то тебе люблять. Да? So yeah, if you're not kicked out of the house, you're loved. If you're the one. If you're not kicked out of the house yet, so You're they still love loved. you. You're still loved. And how do you measure hope? А как померить надежду? Can you Надеюсь, touch? что он меня не выгонит. Можно ли ее вот так вот рукой пощупать? No. Нет? Is it real? Она реальна? See, that goes back to Zen's question. Да, и вот это мы возвращаемся к вопросу Жени. Do we only believe things that we can sense with our five senses? Верим ли мы только в те вещи, которые можем ощутить или померить с нашими 5 органами чувств? Спасибо. Can I taste love? Могу ли я попробовать любовь на вкус? Can I touch love? Могу ли я пощупать ее? Can I smell it? Могу ли я почувствовать ее запах? Can I hear it? Могу ли я услышать ее? Can I see it? Могу ли я ее увидеть? Is it real? Реальна ли она? See, we believe in real things То есть мы верим в реальные вещи, that are not matter, которые при этом не являются материальными вещами. that we cannot sense with our five senses. Вещи, которые невозможно ощутить с помощью наших органов чувств. And see, the evolutionist, he thinks everything is matter, everything. И эволюционист считает, что все, что есть, это материя, материальное. Все. What else would you say? Anything? Что еще? Что еще? Какие еще вопросы вы хотели бы обсудить? Я впиралася в 30-й часто. So for a long time I was the last question was my big hindrance for faith. Each one should take responsibilities for his own sin. Я должен сам нести ответственность за свої гріхи. Це не моя проблема була, але мені так часто відповідали. That wasn't my issue, but a lot of people were saying such things to me in our culture. That you must take responsibility For your sins, for your yes. sin. Вони мусять самі, чому Ісус за них мертв, то він такий, я сам грішив, я сам маю за це. So I'm sinned, I have to pay for it. Why should I trust Christ to take my responsibilities? I have to deal with it by Звалився на myself. Бога, надійся, сам не плашай, і все пусто. Do not throw your problems on God. Trust God, but do your own job. Stuff like that. Suffer yourself. Mhm. Okay. А еще предпоследний. Бог создал мир, который пошел под откос, а значит, он выпустил все из-под контроля. So, and the 28, the third from the end, God created the world that happened to go the wrong way, so it means that He lost control over the world. Okay. Do we want to do the last one though? Давайте с последним все-таки сначала разберемся. Juliana, you want to try that one? Ульяна, хотела бы ты Ким віруючим, начать? віруючим, хто я? With non-believer or believer? Oh, Хто я? ну, конечно, so, who do you want you to be? You can be the believer, Ну, будь верующий, Давай. а не неверующий. and Katya, Катя, you're the unbeliever. ты будешь неверующий. Я думаю, у нас наоборот, краще получиться. I think that's gonna work vice versa. Okay. Я должна сама нести ответственность за свои дети. Mhm. Ну, то есть ты верующий, да, получается? So you're a believer, yeah? Я тебе маю буду ставати зараз. Начинай. З якої сторони так, ти сказала, що ти должна нести ответственность за свої гріхи. Ти знаєш, з якої сторони в мене завжди була з тим
проблема, зараз ми будемо. Добре, а ти розумієш, що ти повністю всю відповідальність за це не можеш понести? Do you understand that you cannot take the whole responsibility for everything you do? В том-то и я ж хочу. But I want to do it. Ну, ти не можеш? But you Почему can't. не могу? Why учиться. couldn't I do it? I need to learn how to do Подумай it. про розміри того, що ти зробила. Think about the size of what you did, the scope of what you Понимаю, о чем ты. I do Я not протрачила, я должна... Добре. understand what you're saying. I failed and I have to deal with it. Добре. Окей. Що таке відповідальність? So what's the responsibility? Сейчас я пытаюсь. Не повірить. So I'm trying to not really. I think Uliana already kind of set the board, the block. I think she did not found an agreement. Я не можу Okay, so Так, стоп. Я забрала Катю, бо я не можу. So you would have preferred to be the Christian, То есть ты, наверное, хотела бы больше как Можем христиан. поменяться. Let us change. no, the point being is Switch. I want you to see it from the other person's З другої сторони. point of view. Да, ну идея в чем, что я хочу видеть точку зрения другого человека. So you're the non-believer, То есть ты за неверующую, так? right? Да. And so you're telling her, I have to take responsibility for my Ты own. говоришь ей, я хочу сама нести ответственность, я должна сама нести ответственность за мои грехи. Так? And I've heard that from at least a couple of people that I've shared the gospel with. Я слышал это от нескольких людей, с которыми делился Евангелием. I have to pay for my own sins. Я должен платить сам за свои грехи. So right away, that person who's telling me that, what do I know about them? И что сразу я могу сказать об этом человеке, когда я слышу такую фразу? Он верующий. He's a believer. Он хочет, этот человек хочет Дала себе за щось. Just because they know they sin doesn't mean that they're a believer. То есть тот факт, что человек знает, что есть грех, еще не значит, что он верующий. Да. он хочет это искупить добрыми делами. He wants to redeem it by his own works. Він Давид почав. Самоправие. There is a hint of self-righteousness in his Давид work. почав з того, Very що він good, щось very учить. good. Щось от. And maybe, like Vitaly said, maybe something is torturing him from the inside. That he feels he owes. Да, у него есть вот это гнетущее чувство долга. Самодостаточный тоже. наверное. Maybe also trying to be self-dependent. Very good. The captain of your soul being in control of your life. See, you understand where that person's coming То from. есть вы понимаете, да, как бы, что у этого человека происходит, да? Sometimes it's pride, Порой какая-то гордость здесь. but you understand that there's a payment for sin, a penalty for sin. Но он понимает, тем не менее, что должно быть уплачено за грех, должно быть некое наказание совершиться за грех. Somebody has to pay. Кто-то должен уплатить. Можно Да? задать такой вопрос? А? Я хочу задать вопрос, ну, типа, в этой диалоге. So, I want to ask a question in this dialogue. А как ты собираешься платить за свои грехи? How are you going to pay for your sins? How exactly? Good question. Хороший вопрос. But first of all, you establish agreement. How would you agree? Но первым делом нужно установить некое согласие, да? Как бы вы согласились? Uliana, what would you tell her? Ульяна, что бы ты сказала, чтобы найти точку согласия? У мене просто стільки було таких людей, що вони до них терплячості не було зовсім. I had so many such people with such views that I failed to show patience toward them. У мене було враження, що я головою бетон пробиваю. It was the sense of beating my head over the stone wall. Yes. Точка согласия, Катя, добре. So the point of agreement. Добре. Так, я розумію тебе, ми з дитинства навчаємося відповідати за те, що ми зробили. Yes, I understand you. Since the very childhood, we are learning to
take responsibilities for our actions. Good. Very Хорошо. good. Yeah. That's the way the world works. Да, это то, как работает мир. You do bad, you suffer. Поступил плохо, пострадал хорошо. And it's just. И это справедливо. I robbed the bank, I go to jail. Я ограбил банк, я отправился в тюрьму. That's the way the world is. Это то, как работает наш мир. So we can agree, Мы right? можем на этом какого-то согласия достичь. And now Andre's question, И вот это вопрос Андрея. how do you think you pay for sin? Как тебе кажется, каким образом мы платим за грехи? I'm asking you what your worldview is regarding paying back. То есть я бы хотел просто спросить, как ты видишь вот эту уплату, выплату долга? Нужно батюшке денежку отнести. Give money to the priest. Give money to the Ну, priest. первое, я так больше делать не буду. So the first thing is not to do this anymore. Good. Второе, если такое повторится, And the second? я постараюсь, то, что первое, да, больше так не делать. If I would repeat, I'll go to the point one. I'll try not to do anymore again. I'm just answering the way the people answer. So I would say, Я бы сказал так. I went and robbed the bank. Я пошел и ограбил банк. Я більше так не буду робити. And I tell the judge, И потом говорит судье, let me go, отпусти, because I promise I won't do it again. больше не буду. Обещай. Does that pay? Это, так сказать, будет достаточной уплатой? Да. Нет, по сути, да, но я сейчас начинаю... Essentially, yes. Yeah, I'm trying. It's hard for me not to switch. I know. Я Да, понимаю. это не сработает. It's not gonna work in a judgment, in a courtroom. Right. Просто здесь хочется самой себе ответить, то есть, ну хорошо, я построю банк, ну типа если вот... Yeah, and I could say, oh, I'll build the bank again. Заработаю все миллион долларов, да. Это как бы неверующий, ну сама себе отвечает, то есть... I will earn $1 million back in order to pay back. Я верну все деньги до копейки. I will give back all the money till the last cent. Ну это не работает. But it's not gonna work. Пример с судом это очень хороший пример. The courtroom example is a good one. Очень хороший. It's a good one. Хорошо, у меня вопрос, Катя, к тебе. So I have a question to Katya. Хорошо, ты вот сейчас не будешь делать свои грехи, Okay, you're not gonna do this anymore. а с прошлым что ты сделаешь? How are you going to deal with the past wrongdoing? Хороший вопрос. This is a good question. Вернешься в прошлое и скажешь, будешь так не делать? Are you going to go back and tell yourself that you're not gonna do it anymore? Судья не рассматривает наши добрые дела или то, что мы собираемся сделать. Он рассматривает наше преступление. The judge is not looking at our commitments, our motives, not our motives, but our good desires. He just looking at the actual crime that was made. That was already done. Скільки раз хотів грабанути банк, а не грабанув? Той раз, що не рахується? So how many times did you want to rob the bank? So you're not going to be judged according to your temptation to rob the bank. Это напоминает шахмат. Yeah, it's like in a chess, like the check and the mat. Все тупик. So maybe you've heard this illustration. Может быть, вы слышали такую иллюстрацию? And again, I use illustrations because Jesus uses И опять же, illustrations. я использую иллюстрации, поскольку Иисус их использовал. And it helps people, rather than just pulling out the Bible and reading a verse, И это помогает мне, вместо того, чтобы просто там доставать Библию из кармана и как бы доставать оттуда стих какой-то, I tell them a story that I know I can show from the Bible. я рассказываю просто людям историю, которую я знаю, что я могу из Библии им показать. And so this story that I tell is about a young man who gets arrested. И история, которую рассказываю, она о молодом человеке, которого арестовали. Maybe because he robbed a bank. Может быть, потому что он действительно ограбил банк. And the policeman grabbed him И полисмен его хватает за шкирку, and arrested him. арестовывает.
and they bring him to the courthouse, и приводят его в зал суда, and they bring him up to the judge, и приводят его к судье. and they say, this man was caught red-handed robbing this bank. И они говорят, этот человек был на горячем застукан во время ограбления банка. We have him on camera even. У нас его вот есть видосы с камеры наблюдения, все есть. There's no doubt it was him. Без всяких сомнений, это он. And the judge looks at the evidence, И судья смотрит на доказательства, and he looks at the young man, смотрит на этого грабителя незадачливого, and he says, you've been found guilty before this court. и он говорит, ты действительно, с точки зрения суда, ты признан виновным, My son. сыночек. The robber was the judge's son. То есть грабитель был сыном судьи. Now the judge has two options. И у судьи теперь два варианта. He can say to the police officer, Он может сказать офицеру полиции, let my son go and I'll do you a favor later. отпусти сына моего, а я тебе потом как бы, договоримся, отблагодарю. Right? Is that justice? Это справедливость? That wouldn't be justice. Это не будет справедливость. It's Ukraine. It's U.S. too. Or, Да, я сказал, это Украина. Он говорит, не только Украина, в Штатах тоже. or he's guilty as charged. Или судья скажет, виновный должен, как это, Наказаться. вор должен сидеть в тюрьме. And the penalty is, in this case, we'll say, 5 years. okay, 5 years. Да. Ну и наказание, допустим, 5 лет, 10 лет в тюрьме. And then the judge, И судья может дальше. well, the judge stands up И потом судья встает, and he takes off his gown снимает свою судейскую мантию, and he lays it on the bench. кладет на скамью And then he comes and he stands next to his son. и приходит и становится рядом со своим сыном. And he says, you've been found guilty before the court, И говорит, ты признан виновным перед судом. but because I love you so much, Но поскольку я тебя очень сильно люблю, I'll pay the penalty for you. я за тебя отсижу. Я приму твое наказание. Because you can't pay it. Поскольку ты не можешь этого сделать. And so, in this way, the judge is just, И в данном случае судья справедлив. because where there was wrong, somebody has to pay. Поскольку если было совершено правонарушение, кто-то должен за него платить. That is the way the world is. Это то, как функционирует наш мир. But in this case here, Но в for данном sin, случае здесь, в случае с нашими грехами, the penalty is death in hell. наказание – это смерть в аду. And because we have a loving Father И поскольку у нас есть любящий Отец, who is also just, который также справедлив, he says somebody has to pay. он говорит, что кто-то должен уплатить. But because I love you, Но поскольку я люблю тебя, I'll pay in your place. я уплачу вместо тебя на твоем месте. We have our quizzes, and we have our break and our quizzes already. Thank you. Thank you. You're pretty good multitasking. You could be rocking the baby too. Меня похвалили за то, что я как бы многозадачно решаю разные вопросы. Он говорит, ты, наверное, еще ребенка мог укачивать. That's my life. So we think of ways to bring biblical truth to people who don't know the Bible. Итак, мы думаем о тех способах, как можем донести библейскую истину до людей, которые не знают Библию. And then if they're interested, we can say, that's exactly what the Bible shows us. И если им интересно то, что мы говорим, то мы говорим, так вот именно об этом Библия и говорит, именно это Библия нам и показывает. One thing about apologetics, again, sometimes if you take this course from somebody else, И что часто бывает при изучении апологетики, если вы где-то в другом месте проходили бы этот курс, you're going to spend a lot of the classwork going through doctrine, то значительная часть курса пошла бы на исследование доктрин, trying to prove to people or convince people that the Bible is true. и много времени шло бы на то, чтобы как доказать людям, что Библия истина.
есть какие аргументы есть? that Jesus really lived, Что Иисус действительно жил на земле. that of what we believe, Как доказать основные положения того, во что мы верим, Троицу. and so in this presentation of this class, И вот такая вот презентация курса, как у нас, I take that you already understand a lot of those issues. предполагает, что вы уже понимаете многие эти вопросы. That's why we're not going through doctrine, Поэтому мы с вами не разбираемся там с доктринальными моментами. because you have classes just on that. У вас есть курсы, которые конкретно этому посвящены. But you need to be very clear as to what you believe. Но вам нужно быть очень ясными в том, во что вы верите, безусловно. And as important, you need to know why you believe it. И не менее важно вам понимать, почему вы верите так и не иначе. And so this course is really on the third part, that you're trying to understand other people's worldviews. И этот курс, он немножко занимает другую позицию, и мы акцентируемся на том, как важно понять мировоззрение другого человека. Again, so that they'll open the door to you. Так, чтобы они в конечном счете открыли вам дверь. So then question 2, how do they approach the subject of Jesus, or your sin, or your need for Christ? И вот там вопрос, как эти люди, которые донесли до вас Евангелие, подошли к теме Иисуса, вашего греха или вашей нужды во Христе. Anybody remember that? Кто-то помнит это? Ну что, первая вещь, без Иисуса я потерян. The first thing they let me know is that I'm lost without Jesus. Okay. Pretty direct. Очень, прямо, прямо. And you could have said, no, I know my way home, I'm not lost. И ты бы мог сказать, ерунда, я знаю дорогу домой, я не потерян. But you didn't. Но ты так не сказал. You were open. Ты был открыт. Okay, good. Хорошо. Мне просто сразу понравилось. I really liked that from the very beginning. Did you? До этого времени я не верил, но... Before that I did not believe, but since the time I've met Christians, I really liked what they believed in. Now why? Почему? Потому что я видел за этим что-то другое, другую жизнь. Because I saw something different, another way of living in what they were telling. Okay. Turn with me to 2 Corinthians. Откройте мне со мной, пожалуйста, 2 Коринфянам. Chapter 2, verse 15. 2 глава, стих 15. 2 Коринфянам 2:15. And we'll read 15 through 17. И мы с вами прочтем с 15 по 17 стих. Ибо мы Христу благоухание Богу, спасаемых и погибающих. Для одних запах смертоносный на смерть, а для других... Подождите, when I came to Troas, yes? No. 2 Коринфян 2:15. Да, все, хорошо. 2 Corinthians. Yeah. Да. Для одних запах смертоносный на смерть, а для других запах живительный на жизнь. И кто способен на это? Ибо мы не повреждаем Слова Божьего, как многие, но проповедуем искренне, как от Бога, перед Богом во Христе. So you smelled Christians. Поэтому вы вообще такие пахнущие христиане. Людським духом пахне, да? And you like the smell. Вам нравится, когда от вас пахнет? Да, очень. Зачем? Yes, really. It depends on how. What you're smelling. And so we want to be good smelling to the world. Ну и мы хотим, чтобы от нас хорошо пахло миру. Да? But we can't control how they smell us. Но мы не можем контролировать то, как наш запах воспринимается окружением. In some cases, Christians, they want to isolate themselves from non-believers. Очень часто христиане хотят как-то изолироваться от неверующих. We already talked about this, that you're not going to be able to witness somebody that you won't talk to. Но мы уже говорили об этом, да? Невозможно свидетельствовать кому-то, с кем ты не разговариваешь. Just because they are sinners. Не разговариваешь лишь потому, что эти люди грешники. But we don't want to conform to them either.
Но мы не хотим также и прогнуться под то, как они, под их взгляды и убеждения. So we don't want to isolate, То есть мы не хотим ни изолировать себя, and we don't want to conform. и при этом не хотим никак, скажем так, прогнуться или как-то пойти на компромисс со своими взглядами. And we can't control how they receive us, if they open the door or not. Но мы не можем при этом никак контролировать то, как они нас примут, если они вначале не откроют нам дверь. But we're trying to make ourselves receivable. Но мы хотим, чтобы нас было проще принять. Понятна мысль? Мы не можем контролировать, как нас примут, но мы хотим все-таки сделать так, чтобы нас было проще принять. So from this passage, to some people, we're going to stink. И исходя из этого отрывка, с точки зрения некоторых людей мы всегда будем вонять. Because when they see you, they're going to remember the rock in their shoe. Поскольку, видя вас, всегда люди будут помнить этот камешек в ноге, That you в remind ботинке, them that everybody's going to die. который вы им там закинули, сказав, что все умрут. And to others, when they see you, they're going to have hope. А другие, видя вас, будут чувствовать надежду. So back to number 2 here. How did somebody else approach you with Jesus? Возвращаясь ко второму вопросу, каким образом люди, которые донесли вам Евангелие, они достучались до вас с вестью об Иисусе? Мне вот... Юра его звать. Он мне задал такой вопрос. The guy who shared the gospel with me, he asked me a question. Я сказал, да. Какой вопрос еще раз? Верю ли я в Бога? Do I believe in God? Я с двоюродной сестрой пришел, у меня двоюродная сестра приносила. So my cousin, she invited me to the church. So he asked me, do I believe in God? And I said yes. Как я верю? He asked me, how do I Я believe? ему рассказал, как я верю. And I told him, how do I believe? И он мне задал такой вопрос, если я расстанусь с жизнью, где я буду? В And he asked Богом, в me раю или в аду? Question, if I Я will сказал, не знаю. lose my life, where I'm going to be, with God in heaven Бог только знает. or in hell? And I've said, I do not know. God alone could know that. А он мне рассказал свое свидетельство. And he shared his testimony with me. Я же ему увидел эту веру. And I saw his face. Он мне рассказал Евангелие. And he shared the gospel with me. И я начал думать, какая же моя вера. Я понял, есть эта вера. И я над этим мучил, как я могу знать, And I've как я верю. started to think, how do I believe? What I believe in? Буду прощенный. What exactly? Because I couldn't understand either I'm forgiven or not. Я читал Библию, ходил на общение, домашние группы. I was reading the Bible, was attending the Christian fellowships. И это меня как раз вот мучило. Я искал эти вопросы. I was seeking the answers to my questions, and that helped me finally to believe. Okay. So he started out, if you believe in God. То есть он начал просто с того, веришь ли ты в Бога, да? Sometimes when you share the gospel, some people are saying, I'm thinking about it, but I've got other questions. Но часто говоря о Евангелии, мы сталкиваемся с тем, что человек говорит, я думал тоже об этом, но у меня есть еще вопросы. Тому що якби не були зламані до кінця, скоріше. Maybe they haven't been broken completely. You see, there, especially for somebody maybe coming out of Catholic or Orthodox, Ну видишь, да, особенно для людей, которые из такого католического, православного бэкграунда, for myself, I knew даже для меня. that Christ died on the cross for sin, Я знал, что Иисус умер за мои грехи, to pay for my sin. чтобы платить за них. But I was always taught and understood that I had to work hard too. Но мне всегда так говорили, я всегда так понимал, что мне тоже надо усердно трудиться. That I had to pay back also. Что я должен, так сказать, как-то воздать. And the real gospel is that we don't pay back, right? И реально Евангелие в том, что мы не платим, то есть мы не воздаем ничем Богу. We can't pay God back. Мы не можем ничего ему дать. And in no way do we even help him earn
salvation for us. И никоим образом мы не можем заслужить у него спасение. Because if somebody would have asked me when I was Christian Catholic and said, "Are you a Christian?" I would say, "Sure, I am." Поскольку, если бы кто-то меня, когда я был католиком, спросил, вот как ты, уверен ли ты, что христианин? Я бы сказал, ну, конечно, уверен. I'm not a Buddhist. Я не буддист. I'm not an atheist. Я не атеист. Of course, I'm a Christian. Конечно, я христианин. But I still didn't really understand the gospel. Но я по-прежнему не понимал по-настоящему Евангелие. Because I still thought I had to earn part of it at least. Поскольку по-прежнему думал, что мне надо как-то все-таки хотя бы частично его заслужить. And I think that's one of our challenges, at least for us with Catholics, maybe for you with Orthodox. Я думаю, что это действительно такой серьезный вызов для нас, может быть, ну, тех, кто католики, тех, кто, может быть, православные. Is to help people understand that they can't pay for their sins themselves. Это вот увидеть, что мы не можем сами уплатить за свои грехи. It's all a gift of God. Это все дар Божий. Does that make sense? Достаточно ясно? We're past time and we'll pick up this Время tomorrow. истекло, вот, поэтому увидимся завтра. У меня вопрос к Энтони. Он говорит, что мы не можем отдать ничего Богу. So you said we couldn't pay God back in anything. We can serve Him, but we're not paying Him back. We could what? We can serve Him. Мы можем служить Ему, конечно, но мы не можем этим Ему как-то за что-то отплатить. Out of gratitude. Да, ну то есть это мы имеем в виду служение из благодарности. And if I'm paying you back, then that means I owe you. Но если я чем-то там уплатил тебе, то получается тебе я что-то должен.